In a kingdom far away, Wizard Atomy is leading the way. С вами, ребят, великий маг Атомаг. Давайте нагибать монстров бедолаг. What this is? Что это такое? That's actually the pseudo 3D shooter. Это у нас псевдо трехмерный боевичок. В стиле, может, кто-нибудь помнит такие древние игры, как Hexen, Heretic. В общем-то, вот в таком стиле, только более радостный и проще. Не такие большие головоломки и сложности с прохождением. So this is pseudo 3D shooter that actually close to style of Heretic Hexen, but more, you know, brighter and easy to go. Because, you know, in Hexen there was very hardcore levels interconnected between one another, and you need to figure out where is the passage there. Here it is more simpler, so that's upgrade. But I can say that the art style of Hexen and Heretic was better. Я вам скажу, знаете, тут-то попроще, чем в Hexen и Heretic, особенно прохождение, что, конечно же, плюс. Но минусом является то, что, к сожалению, оно как бы не настолько прикольная графика. В Hexen графика посимпатичней. Окей, okay, kill the bear. Медвежонка замочил. Oh, that's the Мегет у нас волшебник. Collect the coins, монетки собрали. Yeah, here we can collect everything we can. Надо стараться собирать все, что можно. Silver coins, серебряные монетки. What's up here? Что у нас здесь? Health shard, это у нас были кусочки здоровья. So why not the apples and fruits like increase the amount of health, but some health shards? Там у нас, значит, ключ нужен, we need a key. Oh, coin from the dead. Монетка из трупака. We can kill the... No, the bodies. Нет, обычные тела убивать... Ну, добивать не надо. This is not destructible, это неуничтожимо. Here I don't know how to go there. Я вот туда не знаю, как пройти. So we need to figure out. Нужно подумать. I have no key. Ключа нету. So there is, should be other ways to go. Должны быть еще пути, куда идти. Hey, dude. Hey, чувак. Oh, yeah, we... Smash the corpses. Yeah, be the marauder. Будь мародером. Добивай и обыскивай трупы. Вот к чему призывает, как бы, данная игра. Но не призываю я. Не повторять. Это плохое поведение. So that's a bad behavior that I showed to you. Oh, yeah. That's a secret. Нашел секрет. Bushes get lost here. Давайте кустики валите. So, first secret found. Первый секрет нашел. Maybe some secret over here. Возможно, здесь есть секрет. Oh, I can open this door. Кстати, можно зайти внутрь. We can enter in. Interesting art. The levels randomly generated. Интересно, уровни случайно генерируются. It would be nice to add the roguelike elements here. Сюда бы было бы классно добавить элементы регалика. Okay, now we have this second weapon. У нас есть второе оружие. The fireballs, огненные шарики. Yeah. Nice. Get here. Сюда идем. He died in pain. Он умер в боли. 61 orbs I can do. Я еще 61 могу сделать. Быстро. Oh, no, no, no. Ogre. Ogre не надо атаковать. Or this is orc. Или это orc. Where is my... Nothing here. Тут ничего нету. You know, it would be nice to make those doors like a screenshot of the next level. Знаете, было бы прикольно делать проходы, типа скриншот следующего уровня и вешаешь как текстурка, да? Nothing in corpses, ничего в этих самых трупах нету. Okay, timings, тайминги правильные. Ow. Where is my fireball, где мой огненный шар? He's done. Он готов.
Эй, Макс, эй, маги. Я have your coins here. Сюда давайте. Свои деньги и все такое. Are there any secrets? Если какие-то секреты. Окей. Where did you come from? Откуда ты взялся? Dead, мертв. This is not opening. Это не открывается. Maybe I can smash. Можно выбить, no. Yeah, that's sad. Это грустно. I don't need health yet. Мне пока здоровье не нужно. Give me some. Давайте приготовимся сражаться. Maybe this is turning on. Может, это поворачивается. Let's go inside. Внутрь заходим. Hey! Why he's not using shield? Почему щит не использует? It would be cool to have the mechanics with shield and weapon. Было бы прикольно иметь здесь простую механику щита и оружия. Like right mouse button you are defending with the shield and left mouse button you hit. Ну типа правой кнопкой мыши, поняли, ты лечишься, да, вернее ты закрываешься щитом, да, а другой кнопкой ты как бы атакуешь. Can I smash that? Я могу ли это? Oh yes, секрет нашел. This is more like Castle Wolfenstein. Вы что-то, знаете, еще есть какие-то, отдается ощущениями замка Wolfenstein. A lot of dead bodies, множество мертвых тел. A lot of dead bodies. Oh, yeah, good, хорошо. Now fireball, огненный шарик. Let's go in close combat, в ближний бой. Yeah, it needs a better, you know, like battle system. Вот боевку ей нужно подтянуть. Right now this is not that interesting to play. Пока в нее не так интересно играть. Well, that's ordinary, you know, but this is not the things that we need to stay in the game. Знаете, то есть она-то нормально играется, но понимаете, нормальных игр много и как бы желание возвращаться в нее не возникает. So there is no desire to get back in this game and to complete it. There is nothing like in cool gameplay or interesting plot or something like that. То есть нету здесь, знаете, вот интересный какой-то сценарий там такой, чтобы сюжет узнать дальше, что же будет, да? Какая-то боевка такая классная, которую ты такой берешь и, о, клево, клево посражаться. Maybe those torches, возможно, факела, they could be. Они могут быть. So it would be nice to have some rogue elements. Было бы прикольно вот элементы регалика, да, добавить. То есть какую-то боевочку чуть получше прикрутить. Какой-то сюжетик такой. И вообще с этими механиками можно сделать классную игрушку. So with these mechanics and that abilities you can do actually a cool game. Smash one bandit. Забили одного. Or one wizard. Добили одного волшебничка. Give me everything. Давайте все. Oh, that's the... I guess... Ouch! Whew! I entered, зашел в комнату. Some fruits, немножко фруктов. Somewhere I opened the door, где-то дверь открылась. Interesting, where is... Интересно, вот где. There could be traps here. Я думаю, вот это делается для того, чтобы потом ловушечки, если что, запустить. So I pressed the button, я нажал кнопку. Oh, hello, dudes, привет, мишки. Hello, bears, teddy bears. Привет, плюшевые мишки. Killing the teddy bears, that's not good. Убийство плюшевых мишек, это совсем нехорошо.
I cannot go through. Я сюда не пройду. Maybe I opened something there. Возможно, я тут что-то открыл. So, yeah, this door is unlocked. Да, открыта эта дверь. Yeah, interesting. Like, you know, with the spear, like, with the shield and mace. Вот было бы круто, щит и этот сам. Ну, то есть, чуть-чуть веселей, как бы, сделать это надо было. Так оно нормально. Ну, просто нормально, да. Но нормально я сейчас уже. Сейчас даже классные игры. Я же говорю, в этом году я около 30 игр нашел хороших, классных, которые интересно поиграть, но на которых просто нет времени. Приходится выбирать. А все не переиграешь, знаете, это философия такая в жизни. Все в жизни не успеешь. И придется выбирать, что ты можешь успеть в жизни, а что не можешь, да? Точно так же во все игры не переиграешь. So, it is impossible to play all the games, you know? And in this year only I found like about 30 cool games and yeah, 30 cool games and I don't know how to play them all. Okay, I entered here. I was already here. Я уже здесь был. Oh, secret. That's nice. Это хорошо. Where we need to go? А куда нам нужно идти? I recall something is closed here. Я помню, что где-то здесь что-то было закрыто. Hey! Take the fireball in your face. Давай. Огненные шарики в лицо. Ай! Глазик выкололи. Next level, следующий уровень. А, 3 from 9 secrets? Сколько? 3 из 9 секретов? Huh, there is a lot of secrets, да, секретов-то много. And I cannot return back, я назад не могу вернуться. This is more water level. Like, levels are pleasant. Уровни достаточно приятны. This is more interesting than the previous one. Вот этот более интересный, чем прошлый. And I recommend to start from what is more interesting, because you need to entertain the... gamers from the start. И я бы, конечно, сделал бы так, что именно вот этот, с этого уровня начинать, потому что впечатлять игроков и увлекать нужно с первых секунд. Не успел с первых секунд заинтересовать, все. Не успел картинку. Одна картинка, знаете, вот я думал, типа, одна картинка не так важна. Но на самом деле в современных условиях одна картинка — это все, что ты имеешь для того, чтобы реально заинтересовать людей. То есть вот они видят эту картинку, им именно нравится, они переходят, или не нравится, не переходят. Поэтому, казалось бы, простая картинка, но насколько это важно. Одна картинка решает все. One picture, like, decides everything, you know, in modern world. And that's interesting to know, because, like, previously I thought, like, oh, one picture doesn't decide, like, everything. And now I understand that modern players are so, you know, they are so spoiled with the games and everything that they now decide everything judging from one picture. If they like picture, they continue looking. If they like the first picture they see. If they don't like the first picture they see, they can skip, even though the game is good. Even if everything good, but they dislike the first picture, so that's it. They will not continue on, because they did not like the picture they saw. Вы знаете, вот и настолько игроки сейчас избалованы, что все определяет вот буквально первая картинка, которую они увидели. То есть, если им первая картинка нравится, ну, давайте посмотрим еще парочку картиночек. О, можно глянуть. Но если первая картинка не впечатляет, вот первую картинку они увидели, игра зашибенная, игра классная, но первая картинка не цепанула, все, до свидания. До свидания. Уже не будут разбираться, там, шедевр ваша игра или не шедевр, классная или нет, все. Одна картинка решила все. Поэтому, вот, и понимаете, насколько это важно? А вот как делать классные, привлекательные картинки, мало кто-то знает. Это, понимаете, нужно методом проб-ошибок, пробовать много раз, а потом смотреть, как получается, вот. Не получается, на какие реакции происходят, какие нет. Потому что не все работает, вот что вам кажется логично, как бы, вот так вот надо это делать.
А у меня много вот таких ситуаций было, где казалось бы, вот логично вот это сделать, вот логично вот это сделать. Пробуешь, оно не работает. А бывает, делаешь что-то, вообще просто сделал так от балды, и тут раз, хорошая реакция пошла. Почему, что? На вот такие у людей предпочтения. So, you know, the players are spoiled, like, and decide everything from the one picture. But actually, you need experience, you need to try and through try and error find what style of pictures, what the players want to see. That's really hard to do from the get-go without any experience. And only after you get that experience, you actually can do good pictures that, like, attracts player from their first thing they see. And the same applies to the games. И то же самое относится к играм. То есть вот первые кадры, которые игрок видит, первый игровой процесс, первые секунды, которые замечают, решают все. То есть вы должны... Хорошая игра, она начинает каким образом? Первые минут 10-15, вот, они должны быть максимально интересными и классными. Потом накал можно снизить. То есть игрок уже втянулся, как бы интересно посмотреть. И вот последующий, после 10-15 минут, можно уже попроще что-то сделать, да? Откатиться немного назад. А потом снова повысить накал вот таким образом. И, ну, то есть интерес. То есть... Первые должны впечатлять. Они должны впечатлять визуально то, что игрок видит. Они должны впечатлять игры именно с точки зрения игрового процесса. Вот так вот. Потому что если игра классная, но у тебя классные штуки и классные механики начинаются где-то с уровня 5, вот как было с Conflict Zone, да, никто не будет обращать внимание. Никто не будет пробираться через аж 5 уровней, чтобы понять, что тут вообще супер классные фишки. Ты должен показать, чем твоя игра уникальна и классна с первых секунд. So, the good developer needs to show what cool gameplay mechanics and plot and twists are present in his game in first seconds, in first levels, and then, like, you can step back a bit, like, and be not that entertaining, not that fun and interesting to make a game not that interesting to play for a moment, then return back to interesting. But if you have, like, a casual level at the beginning and all the games are, like, all cool mechanics starts, like, from level 5, that's already bad, because because majority, like, 99.9% of players would not like go through 5 levels in order to find the game. No, first level, okay, I understood, that's casual, I won't continue on. This is like thinking. That's even advanced players who, like, have some tolerance, because the others want, like, just do not install the game, just watch. Oh, I don't like the picture, goodbye. I don't like the name of the game, goodbye. Like, and they don't care about how game is nice or bad. They just dislike the name of the game. They dislike the picture of the game, how the title screen looks like. So title screen best is, like, showing a few samples of your game in one picture, combined in very cool, stylish style. For example, for here, in a fairy tale style, and like a cartoonish style. That should be the first screen. Вот, допустим, для этой игры первая картинка, она должна быть, вот, которая впечатляет. Во-первых, это должна быть сразу несколько... So this is, can be smashed? Это можно разбить? Yeah, да. Magic barrier disabled. Окей, хорошо. А, то есть вот для этой игры нужно сразу мультяшная какая-то графика в начале и вот такие волшебные, как бы... Ну, сказочная стилистика. И первая заставочка, там должно быть сразу несколько картинок, которые представляют вот как-то в динамике игру. То есть там сражения какие-то, да, вот крутые моменты, крутые уровни. Вот это надо показывать как бы сразу. Потому что если ты сразу это не показываешь, то с первой картинки, то люди уйдут.
Oh, hello, that's cool. Вот это классно. Now, this should be in the first levels. Вот это должно быть в первых уровнях. Like, the first level, you have that waterfall, then you go here, start smashing with monster, and from the other closed door comes another monster, and there is a trap. So, all mechanics you have, all fun moments that you have, you need to put in the first levels. And then, like all the other parts in all the other levels. So you were creating the game, you created those cool moments. Then you know those moments are cool in the game. And combine all those cool moments in one level. And actually, the last level you do is the first level you need to show the player. With all cool features that you figured out how to do. И вот правильный игровой дизайн, я вам расскажу такую штуку. Вы должны... каким образом? Вот вы делаете уровни, делаете эти уровни, да, и вы не надо, вот первый уровень, который вы сделали, это и есть типа первый уровень к игре. Это очень плохой подход, это плохой дизайн. Вы сделали, вы уже как бы сделали всю игру, вы уже сделали или большинство уровней, да, ну там 50% хотя бы. Потом вы смотрите, что в каждом уровне есть с точки зрения визуального красиво, с точки зрения сражений, с точки зрения игровой механики. Вот что в каждом уровне есть, какие классные фишки. И вы вот берете вот эти все самые крутые моменты из разных уровней, совмещаете в одном уровне, и вот этот последний уровень со всеми самыми крутыми фишками, которые есть в игре, он должен быть первым вашим уровнем. Первым уровнем в игре. Вот это хороший игровой дизайн. Вот это тот игровой дизайн, который привлечет игроков и скажет, да, давайте-ка мы еще поиграем в эту игру, да? И, конечно, хорошо бы вот так вот и заканчивать финальную, ну, то есть финал заканчивать уровнем другим, но с подобными крутыми, вот этими всеми крутыми механиками и вещами. То есть ты как бы начинаешь с очень крутого и классного, ты заканчиваешь очень крутым и классным уровнем. Еще парочку таких классных уровней где-то между средненькими миссиями, можно даже слабеньких пару миссий вставить. И люди будут довольны. The best game designer made like that. So you start with very cool first level. Then that is combining all the cool mechanics you have. Then you can make some normal levels, like a bad levels. Then again, cool levels. So the first and the last levels need to be combination of all the gameplay mechanics and all the fun and beautiful scenes you can imagine. And there, in between, there could be like a few one or a few, you know, also so cool levels that is a combination of all cool mechanics. Oh, there's a new Scepter. So three weapons at the beginning. In the first level, you need to have like this three Scepters, and then you like losing them and again gaining them by time. That's how it's supposed to be. That's the different. They have the different charges. Да, у нас оружие с разными зарядами используется. And you can insert between like the first and last cool levels. You can insert actually mediocre and bad levels. And so there is like at least three cool levels. First one, last one, and in the middle. And all the rest could be like okay or bad. That's the best design that would give the most pleasure for the majority of the players. Поэтому вот такой вот секрет от хорошего, ну, хорошего дизайнера, от хорошего игрового дизайна, от человека, которому не давали возможности раскрыться, хотя которому предлагали работу в GSC Game World, работать над сталкером в свое время, да, и идеи которого украли твою мать часть отечественных фирм, часть европейских фирм, блин. Да, у меня европейцы тоже воровали идеи, сволочи, суки, блин. По мать, вот такая вот игровая индустрия, тупо наебон, блин. И когда ты талантливый и все это, тебе все равно не заплатят, блин. А давай-ка ты вот бесплатно, мы у тебя спиздим все идеи, вот, и иди нахер. Вот так вот оно и получается. А теперь уже время прошло, понимаете? Сейчас на игровом дизайне, на разработке игр ты не заработаешь. Сейчас уже индустрия разорена. Нужно ждать момента, когда большинство разорится. Это в ближайшие 5 лет произойдет. Массовое разорение
этих самых будет студий, разработчиков, и вот тогда входить уже с интересным продуктом на игровую индустрию. Вот после того, как большинство разорилось и ушло из индустрии, вот тогда можно будет снять хорошего бабла. Потому что хороший дизайн и хороший заработок на играх — это не просто я художник, я так вижу. Это психология, это бизнес, ребята. Это понимание бизнес-плана, как написать этот бизнес-план, что такое вообще бизнес-идея, как прорабатываются разные бизнес-предприятия. Вот когда вы это имеете, когда вы имеете понимание психологии и вы знаете много игр, у вас есть опыт хорошей игровой, много интересных игр разных жанров, вот тогда вы можете делать крутые игры, которые все смотрят и вау, вот это клево сделано, вот это круто сделано, да. И кроме того, нужно уметь делать крутые штуки минимальными инструментариями. То есть, вот это у вас игрушка, псевдо 3D, да, попробуйте сделать для нее максимально крутые уровни. Попробуйте сделать ее так, чтобы люди стали балдеть и получать удовольствие. Вот с тем инструментарием, который есть, вот он минимальный такой, попробуйте. Потому что, понятно, крутой движок, все, когда у вас все должно быть крутым и классным, и там как бы, и знаете, в один удар стена рассыпается на кучу мелких осколков. То есть фантазия может придумать много чего классного. Но фантазия хорошего игрового дизайнера, она делает что-то классное на том, что есть. То есть у вас есть вот этот псевдо 3D движок игры. У вас есть, ну вот, очень примитивные рисунки, которые вы можете делать, да? Что вы из этого можете сделать максимально классного? Давайте придумывать и делать. Вот это и есть игровой дизайн, ребятки. А не то, что я придумал вот так вот, а движок не позволяет это сделать. Вот это плохой подход. А когда вы можете из того, что есть, слепить из говна конфетку, вот это очень ценится. So the good game design is actually not about, you know, you imagine something and you are the also you see that like that. No, the good game design is first... what you can create creative, what you can create fun with the tools you have. For example, you have this pseudo 3D engine. What cool things you can do? What you can do and entertain persons like never before, like nobody others entertain. What you can do there? If you answer that question and you can do with this instrumentary something fun and cool, that's the good game design. Bad game designers like want to implement stuff that they actually cannot do because limitations of the technology and engine. And good game designers create a masterpieces with what little the shit they have. This is the first thing. The other thing, you need to understand psychology, you need to understand the presentation, what people want, how they think, how the players think, what they want to see, what they are tired from the games. You need to have a good experience in the gaming, in different genres, in order to create interesting gameplay for different games. And sorry dudes to say about that, but you also need to know the business models, the planning, what is business models, what is market, or what is pricing in the market, what the different qualities of the products. So the things like that, in order to create the game that everybody wants to buy. This is not you are the artist and you see that. If you get approached like you are artist and you see that, get ready to fail. This is you need to figure out what the players want, what they desires, and you need to have an interesting gameplay mechanics that you can implement on what you have. And gameplay mechanics you can create only judging by psychology and understanding and experience in a lot of games, so you understand what is fun and what is not. If you don't have that, you won't create a nice, interesting product that is interesting to play. Okay, I cannot go through. Я не могу пройти здесь. And I cannot jump. Прыгать я тоже не могу. So let's go outside. Тогда выходим наружу. This is like, you know, what I like compared to Hexen and Heretic here. The levels are more simple. And like the battles. I like the battles. They could be better, but
this is enjoyable. Вы знаете, и вот что могу сказать в сравнении с Херетиком, Хексином. Вот эта игрушка, мне нравится дизайн уровня здесь. То есть здесь нету вот этой замороченности, как в Херетике и в Хексине, что нужно пройти 10 уровней туда, чтобы пройти на первом уровне какую-то дверь, да. Вот тут таких моментов нет, и это, конечно, большой плюс. А бои здесь тоже достаточно приятны, вот. Но минусы, конечно, боевку можно было бы сделать лучше. То есть она хорошая, она приятная, но, блин, можно было сделать реально интересную, которая увлекает. А здесь вот просто нормальная она, да? So here is the battle system is like fine, but you can do like amazing. You can do that wonderful, so that's... You can make it better. What is up here? Что у нас здесь? Did I enter here? Я сюда уже входил. It is nice to show that the doors which I have already entered. Знаете, вот здесь это самое плохо, как бы в этой игре сейчас. Я вот играю и замечаю, что... то есть непонятно. Вот я захожу, да, в какие двери я заходил, в какие нет. То есть повторно заходить в те двери, в которых я уже был, ну это как бы, знаете, не очень-то. So like... Oh, exploding barrels, that should be in the first level. Взрывные бочки должны быть с первого уровня показывать, потому что это как бы более сочный, более интересный игровой процесс. И когда взрываешь много монстров, это как бы классно, да? Вот такие штуки. То есть, видите, да, вот это и есть игровой дизайн. Ты играешь, ты смотришь, и ты понимаешь, что надо добавить, что не хватает, да, что плюсы и минусы. Давайте сделаем как-то это лучше. Вот. А потом ты заходишь и начинаешь работать над этим. So you start working on that. Oh, so the doors like open up. You need to explain that in order to players understand that in that door you walked in those door you did not walked in from the beginning. То есть вот смотрите, там показано двери, в которые ты входишь, которые не входишь, все-таки они отображаются, что та приоткрыта дверь, а та закрыта дверь. Но нужно это объяснить игроку вначале, потому что вот я сначала не понял, да? То есть такая штука. Secrets. You know, secrets is not the good concept in the game. Вы знаете, секреты на самом деле не очень-то хорошая концепт. Like, the good secrets that you see that you can walk down there, there is something there, and you can get in. But the secrets like that, what you don't know, you just press or a random wall, and that opens up, and you did not know there is a secret. That's a bad way to organize the secret. The player needs to understand that secret is down there, and how to get that interesting stuff, how to go get inside. But if he pressed just randomly wall and that opens up, that's a bad secret. И вот по секретам я скажу, кстати, секреты тоже надо правильно подавать, потому что если вы подаете секрет, просто подходи к любым стенкам, нажимай все подряд стенки, и какие-то из них откроются, секрет, это плохой секрет, так не надо делать, так неинтересно. Секрет правильно сделан каким образом? Игрок видит, что есть какая-то область, куда можно зайти, там есть какие-то ништячки, которые можно подобрать, но нету прохода, вот и надо поискать найти. Вот этот секрет интересен, а когда ты просто тыкаешься в любую стену, и там открывается стена, а за той стеной какой-то секрет, который вообще никак нельзя было увидеть и никак не узнать, это очень плохой секрет. You need a key, нужен ключ. The gameplay could be more dynamic. Игровой процесс можно было бы... No, that's okay gameplay mechanic, I want like the things like more... variety of what I do in the fight. То есть мне бы хотелось бы как бы больше механик именно в бою. Вот, допустим, задерживаешь эту самую кнопочку, и у тебя как бы сильный фаербол готовится, да? Допустим, щитом прикрываться и мечом бить, да? То есть, ну такое, чуть больше разнообразия. So yeah, I want more variety, like I can hold up the mouse button, and that would make a larger fireball charge. I want to use shield and to defend with me and like attack the mess. I want a destruction of the shields and finding a lot of shields on the level, so not to be like not wasting it. И знаете, вот хотелось бы еще много этих самых, ну, щиты, чтобы ломались, да, и много щитов на уровне. So there is plenty of chargers. That's why I'm using a lot of magic right now. Много у нас зарядов, поэтому я решил использовать побольше магию. Destruction. There is this walls that could be destroyed. Здесь есть, кстати, стены, которые можно разрушать.
Okay, now you understand this game and what the pluses and minuses. Ну, вы теперь понимаете, что это за игры и в чем их плюсы и минусы. That could be interesting, but you need to work more. То есть ее сделать интересной можно, но над ней работать надо больше. Here we go, сюда зашли. Okay. I'll live long and prosper until the next episode. Ну что, живем и процветаем, и добра наживаем. Всего доброго, ребятки.